гостях у громадского ТБ Приазов'я настоятель храма святого великомученика и целителя Пантелеймона Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата Протеерей Владимир. Добрый вечер. Добрый вечер. Расскажите немножко о себе, как настроение, как дела? Ну, настроение, наверное, как у всей Украины, достаточно и тяжелое, но как у христианина, наверное, все же радостное. Потому что в данные дни, в эти минуты, с одной стороны, люди гибнут, для верующего человека эта жизнь, она имеет свое продолжение, продолжение вечности. И мы, я верю, что как в свое время святые они жили среди нас, так и мы видим сейчас подвиг самопожертвования. А по согласно учению Христову, согласно словам основоположника христианства, любви нет больше, когда кто-то свою жизнь отдает за жизнь своих близких, за жизнь своей страны, своей земли, за жизнь своих, за будущее своих детей. Спасибо большое. Знаете, перед тем, как задавать вам несколько вопросов, хотелось бы вот сказать о чем. Мы начинаем такое существенное, я надеюсь, долгое и надеюсь, правое дело. И по украинской да и славянской традиции хочется вас попросить как-то благословить нас в путь. Я передаю благословение нашего правящего архиерея Владыки Сергия от себя лично лучших пожеланий для развития вашего канала, вашей передачи, и продаю его благословение. Хай Господь благословляет на всякие добрые дела вас и весь ваш коллектив. Спасибо большое. Все слышали? Спасибо. Спасибо. Ну что ж, тогда вот какой вопрос. Расскажите о той службе, которая сегодня была утром. Ну, все мы знаем, что Мариуполь прожил как и вся Украина, наверное, сейчас переживает, но Донбасс, в частности, Мариуполь пережил достаточно тяжелые часы, я бы сказал, дни, когда не каждую семью, но очень много семей коснулось горя. Мариупольских семей были убиты люди, в частности пострадал пастор одной из протестантских церквей, были убиты пограничники, люди исполнявшие свой долг по отношению к своей земле, к своей стране, и Скажем так, обязанность церкви всегда быть со своим народом, быть э, и в горе, быть в радости. И естественно, церковь не может обойти поминовением, молитвенным поминовением тех людей, которые исполнили свой долг перед отчизной, свой долг перед свой христианский долг прежде всего исполнили. Поэтому церковь сегодня в моем лице, в лице верующих, которые стояли рядом с нами, молились все вместе исполнила этот долг, ответила на их долг, своим долгом, молитвенным. И мы молились о том, чтобы больше не повторялось таких трагедий, чтобы эти воины, павшие в бою за правое дело, их души, чтобы молились перед Всевышним, молились за нас, которые очень в данный момент, я думаю, нуждаются в их молитве. Скажите, вы священник-капеллан, правильно? Так. Расскажите, может быть, тем зрителям, которые не знают, что это значит, расскажите, что это. Ну, священ... служение священника, оно достаточно, скажем так, ответственно. Священника, капеллана для многих может быть непонятно, как священник может благословлять, допустим, вот в обязанность священника капеллана входит благословение в частности оружия. Как священник может благословлять, допустим, оружие? То есть казалось бы, это убийство, да? Но с другой стороны, это защита тех людей, кто не может взять в руки оружие, детей, матерей. Это сопротивление злу, потому что в Евангелии сказано как, что всякая власть, которая находится на земле и дана Богом людям, эта власть есть удерживающая зло, которое есть в мире, сдерживающее. Иной раз как называется это в богословской практике, в христианской, это право меча дано власть. То есть дано карать ту, э, то зло, которое восстает, приходит в этот мир под разными ликами. У зла абсолютно э, огромное количество масок, ликов, которые она одевает на себя. Сегодня это сепаратисты. В 2017 году это были революционеры, вот, которые уничтожали людей, уничтожали церковь, уничтожали народ. То же самое сейчас происходит. Можно вас перевести? Да, да, да. А как различить, где именно зло, или вы пользуетесь как бы, общепринятой терминологией? Ну, наверное, как бы сказать, как вообще понять, что есть зло, что есть добро в вот, этом да, мире? Вот, ну, во-первых, если люди в основе своей используют иной раз и христианские ценности для проповеди своих идей, но во главу ставится не христианская ценность а та или иная идея, то это есть уже далеко не добро. То есть можно прикрывать имперские амбиции э, иконами, можно прикрывать имперские амбиции, прикрывать Христом, христианством, можно прикрывать благословением патриарха. Я не буду сегодня называть имена, как бы эти имена уже на слуху, я думаю, каждый знает, о чем я сейчас говорю. Ну да, давайте не будем называть имена, да. давайте немножко вернемся к капелланству. Да. И да, но при этом, если внимательно вслушаться в эту молитву, то все же основа этой молитвы призыв к миру, потому что даже благословляя, читая особую молитву на благословение боевого оружия, боевых единиц оружия, священник там есть замечательные слова, где священник призывает благословение Божие, пусть это оружие будет защитой невинным, но при этом дается оговорка. Священник говорит, но впрочем, Господи, пусть воля Твоя будет в том, чтобы никогда это оружие не выстрелило. Да. Это разумно. А вам самому приходилось брать в руки оружие или оружие я, конечно, брал, как бы участвовал в стрельбищах, вот, но это скорее как частное лицо, то есть мне нужно знать, как капеллану, опять же, капеллану дается благословение, если он остается единственный защитник, допустим, боевой части или подразделения, то капеллану дается благословение быть последним защитником и защищать свою землю, свой народ. Но это уже в последнюю очередь. В основном это служение капеллана, это все же служение милосердия, это помощь раненым на поле боя, это помочь в том, чтобы занести умирающих, умерших с поля боя назад а на территорию. От стороны конфликта это зависит? Ну, то есть, как бы, своих, за своих или за чужих, или за Вообще, священник, он, скажем так, он молится, прежде всего, о мире, даже на поле боя, что Господи прекратит тот или иной конфликт, ту или иную войну. И если к священнику обращается другая сторона, о том, чтобы исповедать человека, допустим, причастить. У меня были такие случаи, когда обращались семьи, допустим, сепаратистов и просили, это прихожане в нашей церкви, но сыновья, племянники пошли в сепаратист, скажем так. И просили родственники отпеть. Я отпевал. А вот у представителей той группы, которую сейчас назвали сепаратистами, у них есть в их рядах священники? К сожалению, да. К сожалению, да. Те священники, наверное, которые стоят на стороне сепаратистов, есть такие. Так а чего к сожалению? Это тоже как бы служат тем людям. которые... Это служение, да. Это служение тоже я так думаю, что капиланство и тут очень сложно судить. Но с другой стороны, мне лично мне, наверное, непонятна немного позиция этих священников, чьи храмы находятся на украинской земле. Государство Украина дало им возможность зарегистрировать религиозные общины. И эти же священники идут против этого государства. Вот это мне немножко непонятно. А как тогда выбрать? То есть ваш выбор зависит от вашего личного видения ситуации? Или опять же? Ну, пожалуй, я могу привести пример святителя Николая Японского. Когда в разгар русско-японской войны к нему пришли его прихожане, японцы, офицеры японской армии, самураи. И взяли благословение, сказали, что Владыка, спросили точнее, что Владыка, мы ведь тоже православные, тоже христиане, мы не можем идти против русских, ведь они тоже наши братья во Христе. И тогда Владыка задал вопрос, это действительно это факты из его жизни, факт задокументированные японскими, скажем так. Историческими документами на тот момент, он сказал одно: кому вы давали присягу присягу на кресте на Евангелии, когда шли вооруженные силы, войска, императору своему японскому, вот ему вы и обязаны служить, дабы не нарушать свою клятву. И он был единственным епископом, кому было дозволено остаться в Токио на тот момент, ему и его клиру, его собору. Император лично распорядился, депортировали абсолютно всех русских, святитель Николай остался, и на данный момент это святой, который прославлен не тлением мощей, прославлен чудесами. И он молился одновременно и за Россию, и молился за Японию. А участвовал на какой-то стороне в сражении? Нет. А если бы он был капелланом, то есть... Если вы капелланом, то да. Только в том случае, если уже нет другого защитника, mm -hmm. то есть он остается последним. Страшно. Ну, спасибо. Но война, что... это, война это всегда страшно. Естественно. Ну, давайте какое-нибудь, может быть, пожелание на путствие и тем, и другим всем людям, которые нас сейчас смотрят. Вы знаете, наверное, пожелание единственное, о чем церковь сейчас молится, если это Христова Церковь. А я думаю, каждая христианская деноминация все же считает себя частицей того вселенского древа церкви, которое есть тело Христова. Мы лишь его маленькие части, но мы составляем общее тело. Мы должны помнить, что за нашими разделениями, из-за наших разделений, льется кровь. Разделение языковых, разделение национальных, разделение религиозных. И вот мне недавно, как Капеллану пришлось общаться с нашими вооруженными подразделениями на блокпостах, и вот удивительная вещь. Стоят люди, которые служили в подразделении Беркут на Майдане, и стоят люди, которые были на стороне протестующих. Почему-то сейчас они нашли язык общий, они нашли точки соприкосновения. Наверное, нам нужно скорее искать не то, что нас разделяет, то, что нас объединяет. Объединяет нас прежде всего в большинстве. Это вера во Христа. Русских и украинцев, белорусов, американцев, японцев. Давайте будем перестанем делить себя на деноминации, московский патриархат, киевский патриархат, католики, греко-католики, протестанты, можно перечитать до бесконечности. Мы все верим в одного Бога мы забываем, что две стороны оба носят кресты. Мне, допустим, как священнику, мне больно с утра отпевать, допустим, сепаратиста, а вечером отпевать человека из силового подразделения, который стоит за Украину. Мне, как священнику, это больно. И я желаю, чтобы никогда, чтобы эта война закончилась, наверное, и молюсь за это. И я желаю, чтобы впредь мы искали точки соприкосновения, а не то, что нас разделяет. Ну, пожалуй, вот так. Спасибо. Наверное, мы все внесем свой вклад, внесем свое слово в регулирование этого самого конфликта, и пусть обойдется бежать. Спасибо вам большое. Спасибо, что зашли к нам.